Отец Ефрем понял очень важную вещь, что монастырь может быть миссионерским гнездом, что любой неверующий сюда приезжает, смотрит на то, как монахи живут, и отсюда уезжает верующим. Католик приезжает, отсюда уезжает православным. Очень многие люди так вот зацепляла их благодать. Миссионерская деятельность. Конечно, конечно. То есть можно миссионерствовать книжками, можно брошюрками, можно еще чем-то, а можно Делами. просто жизнью своей. И когда, конечно, люди приезжают, посмотрите, сколько паломников, сколько русских много паломников. Очень многие черпают веру именно с Святопетского монастыря. Сегодня мы были на литургии, священник служит и плачет. Плакал, да, когда евхаристический канон совершался. Вы знаете, что это даже без слов очень многих может просто обратить к тому, что это человек верующий, он так любит Бога, что он служит литургии со слезами. Да, поэтому вот он такой, хоть и немножечко суетливый монастырь, но он делает огромное дело.